Я библиотекарь библиотеки филиала номер 26. И первое, что я хотела бы сказать, это выразить огромную благодарность работникам БИЦ и нашей администрации за возможность вообще за такой интересный проект, как Медиа Четверки. Было все очень интересно, было все очень познавательно. Что касается работы Word, Excel, для меня это было более-менее знакомо, поскольку несколько лет я уже с этим работаю, а вот занятия по созданию презентаций, это было на самом деле захватывающе. Это был первый опыт, это было интересно, это было творчески, и плюс это было очень полезно, поскольку подобные презентации будут уместны в нашей библиотечной работе. Спасибо вам огромное. Я Никитина Олена Ивановна, библиотекарь филии номер 21. Я новый час диктует. Новые, Новые вымоги. Нов... Тому працювати в бібліотеці чи в школі з дітьми, чи в дитсадку зараз треба володіти комп'ютером. Я давно хотіла освоїти комп'ютер, працювати в інтернеті. Деякі навики в мене невеликі вже були, але я давно просилась на такі курси і ось. Така можливість дуже Ангіші дружня було, атмосфера. Не було, не було. Настрій після занять був дуже добрий, тому все засвоювалось хорошо і вдома це стимулювало мене теж добути, якісь ну, сприятиме моїй кращій роботі в бібліотеці. І професіоналізм. Зі, і професіоналізм. централизованная библиотечная система для детей города Одессы, 37-й филиал. Время неумолимо летит вперед, и канули в лето уже чтение у камина. Очень мало людей, которые помнят вот это все и любят. Наши дети в основном в настоящее время стремятся, бегут все к компьютеру. И нам надо успевать за ними, как бы нам не было тяжело. Уровень с детьми. И не только читали ему камина но и могли посвятить им время в ин, э, интернете. Интернет. Я заведующая библиотеки филиала номер 39. Очень благодарна Стельмах Евгении Ивановне за э, занятия на компьютерах. И, конечно же, очень благодарна ее коллективу, потому что мы э, группой многому научились научились составлять коллажи с разных мероприятий, с фотографиями. Я думаю, да? что вот, эту, вот эти знания мы будем применять в библиотеке. Не важно, Еще мы очень научились работы с таблицами, потому что э, при составлении готового плана это очень важная и нужная работа, э, трудоемкая и для меня, и для библиотекарей. Конечно же... Тоже очень много э, знаний мы получили, работ, работы в Гугле, пользуясь интернетом. Это предоставляется большие возможности как для взрослых, так и для детей. Мне посчастливилось посетить курсы которые были организованы э, руководством для того чтобы мы могли улучшить свои знания расширить свой диапазон для того чтобы рассказать многое детям преподнести что конечно меня э, приятно порадовало это э, четкая организация теми кто проводил эти курсы Каждая тема тщательно подготовлена, доступно донесена. Это очень важно, потому что э, тяжело сразу воспринять то количество материала, которое нам рассказали. Причем не только лекционный материал прекрасно подготовлен, но и практические занятия. Э, какими сервисами и приложениями, мое мнение, должны пользоваться дети? Это, конечно, Google в первую очередь это YouTube. Ну, и, безусловно, Яндекс. В Яндекс. русле тех решений, которые приняты да. нашим правительством, Сейчас к сожалению, в библиотеке мы не можем пользоваться да, есть, Яндексом. Есть меня прекрасная тоже, куда мы и Google, куда мы можем войти и заменить этот сайт. Я Чекаленко Наталья Николаевна, библиотекарь 26-го филиала. На наших медийных четвергах э, я открыла для себя несколько новых вещей. Эм, э, программу э, PowerPoint и э, наконец-то научилась делать презентации. Как оказалось, э, очень захватывающий творческий процесс и очень много И вообще э, очень понравились мне занятия и атмосфера коллективе, открытые, добрые и очень душевные люди. Ну, вот меня провозят Екатерина Андреевна, я библиотекарь 19 филиала. Mm. Хочу поблагодарить наш информационный центр и нашу администрацию за то, что предоставили нам такую возможность посетить такую замечательную школу, что-то новое узнать, повысить свой личный уровень знаний. Я здесь многому научилась, какие-то знания уже закрепила. Эти знания я с удовольствием буду применять в дальнейшей своей работе с удовольствием буду доносить их до наших читателей, помогать им. И хочу сказать, что эти курсы помогут вывести библиотеку на качественно новый уровень и стать библиотеки более интересными для современных читателей. и прогресс. В современную библиотеку на данный момент приходят новые формы работы. Одна из них это использование информационно-цифровых технологий. Компьютер помогает нам расширить наши возможности в работе. Вот. Дальше. Теперь... Вот, все. И лето в библиотеке. Читать не вредно, библиотека навсегда. Читать не вредно, вредно не читать. Вот. Ну, вот так все начиналось. Все проходящее от а книги вечной. Библиотека может быть разной. Может быть такой, может быть такой. Книга всегда остается книгой, даже если она Книга. И вам, друзья, хотим сказать, не сомневаясь, ни минуты, что перед книгой шляпу снять обязан Господин.